Мотивация. Все ждут, когда к ним придет мотивация, чтобы что-то начать делать. Но мотивация к нам приходит после начала действий, после начинания, после того, как мы начали учиться, после того, как мы начали тренироваться, после того, как мы начали работать. То есть, когда мы гордимся собой за проделанную работу, а не до того. Не до начала действий, как принято считать. Вот сейчас я дождусь мотивации, а потом пойду заниматься. Нет, это ошибочное мнение. Так не работает.